Для того, чтобы поменять втулки стабилизатора, нам необходимо открутить два болта на 14. Дальше. Здесь гайка на 14 и болт на 10. Крепеж мы весь открутили. Вот наши красавцы. В дальнейшем это все в графитную смазку и назад закрутим. Есть еще у нас красавец-саморез, который крепит кожух. Его тоже отвинчиваем. Штуку берем, достаем старую. У меня есть специальный надрез. Таким же образом. Если не ее поставим на